Доброе утро, зрители Stop Game! В эфире Инфакт. Ранние трейлеры ремейка Silent Hill 2 могли показаться не очень качественными. Игроки начали опасаться, что и сама игра получается не очень. Но прошло время, ремейк Тихого Холма наконец показали журналистам, и они смогли оценить, как же оно там на самом деле. Похоже, там все очень хорошо. На Metacritic на данный момент у игры 87 баллов. На OpenCritic 93% рекомендаций. Ремейк хвалят, кажется, практически за все. Дух оригинала сохранен, звучит все круто, новая озвучка кайф, а боевая система при Bloober Team прям знатно похорошела. Но не переживайте, доля корявости в ней все еще присутствует. Кроме этого, расширили город, а зайти теперь можно в большее количество домиков. Ругали в основном лишь две проблемы. Непрокачанные со времен первых трейлеров анимации, которые все еще выглядят достаточно сыро, и багло. Технические проблемы встречаются. Но это мнение журналистов. Они в играх, как известно, не разбираются совершенно, так что лучше послушать отзывы тех, кто реально шарит. Самих игроков. Уж они-то сейчас накритикуют игру на 95% положительных отзывов в Steam. Буквально вчера игра стала доступна в раннем доступе Steam, пошли первые отзывы о проекте, и они полностью разделяют мнение игражуров. Геймплей хорошо преобразили, головоломки новые добавили, а сюжет стал подробнее. Еще и с багами, кажется, мало кто сталкивается. Завтра, 8 октября, Silent Hill 2 выйдет для всех на ПК и PS5. Тем, кто уже проходит или только планирует, приятной игры! Два оставшихся в Star Wars Outlaws игрока в восторге. Ubisoft выпустила для игры патч 1.2, который должен поправить часть огромного списка багов. Переделали стелс, причем разработчики не просто подкрутили время обнаружения или глазастость противников, но переставили мобов и перенастроили им пути патрулирования. Хотя и ini-файл с настройками, конечно, тоже слегка изменили. Теперь враги будут замечать героиню хуже. Поправили анимацию камеры во время управления спидером, навалили побольше оптимизации на ПК и анимации кей улучшили. Главное, теперь в игре есть отдельная кнопка для быстрого броска гранат. Наконец-то, вот теперь можно играть. Все детали заплатки можете изучить в заметке на сайте. Но если обобщать, апдейт крупный и приятный. Таких еще будет минимум 2. Второй планируют выкатить 24 октября. В нем станет все удобнее. Надеюсь, и на мой диван этот патч накатит. Главная новость прошедшей недели. Tencent и семья Геймо реально обсуждают возможность покупки Ubisoft. Такую инфу накопали журналисты Bloomberg. Ведь с акциями у французов полный швах, релизы в топы продаж особо не залетают, надо с этим что-то делать. Дальше следует два варианта. Либо Ubisoft превратят в частную компанию, либо просто продадут ее одному из крупнейших инвесторов. Tencent как раз таким крупнейшим инвестором и является. В апреле 2024 года в руках китайцев находилось больше 9% всех акций компании. Это дофига. У самих братьев Геймо всего 20,5%. Кроме самого факта переговоров, особо ничего не известно. Но новость об их наличии заставила акции подпрыгнуть на целых 33%. Самый стремительный рост для компании с 1996 года. То есть Ubisoft образца 2024 дорожает не потому, что выпускает клевые хиты, а потому что про них новость на сайте написали. Мем заставляет задуматься. Но что все о плохом? Иногда юбики делают и хорошие игры. Не часто... Скорее, редко последнее время, да почти не. Короче, ремейк Black Flag, походу, должен был скоро релизнуться. Информация, разумеется, неофициальная. Спасибо за инсайды Тому Хендерсону. Журналист говорит, что разработка Black Flag идет полным ходом. Некоторое время назад игру планировалось выпустить уже в конце 2025-го, где-то рядом с копией Fall Guys от юбиков под названием Invictus. Но вот японского ассасина поразил внезапный перенос, и весь график релизов сломался. Тем не менее, разработка находится уже на довольно глубокой стадии. У Хендерсона на руках даже есть фрагмент геймплея, где Кенуэй рассекает волны на своем корабле. Игра работает, кстати, на обновленном Anvil Engine. Скорее всего, предположу я, уже неплохо выглядит, но нам Том футаж не покажет из-за договоренности с информатором. У Ubisoft, напомню, грандиозные планы на серию Assassin's Creed. В ближайшие годы издательство собирается выпустить около 10 ассасинов. Надеюсь, успеют это сделать до продажи себя кому-нибудь. Dragon Age The Veilguard. Все. Доделали ее, в смысле. BioWare сообщила, что игру отправили на золото.
Это значит, что, вдруг кто-то сомневался, игра выйдет в назначенную дату в назначенном месте. 31 октября на ПК, PS5 и актуальном Xbox. Уже жду фото ваших ослепительных квадратных гигачадов, созданных в редакторе Драгонаги. Если их у нас на сайте не будет, я вообще не понимаю, ради чего все эти разговоры про глубокий редактор. Kept you waiting, ха. Мало кто знает, но эту фразу произнес не Снейк, а... я? Кажется, это очевидно, вы же инфакт смотрите. Но даже в игре эту фразу произносит не сам Снейк, а актер Дэвид Хейтер. Вот это срыв покровов сегодня происходит. Этот классный мужик озвучивал Снейков в МГС вплоть до 2010 года и, возможно, решил попробовать снова. В соцсети со звучным названием Дэвид написал: «Я был сегодня в кабинке звукозаписи, исполнял роль, которую я не играл со времен... троеточие. Так сказать, думайте». Люди пока не придумали ничего лучше, чем озвучка чего-то, связанного с Metal Gear. Возможно, Konami решила позвать актера для создания какого-то нового контента для ремейка Metal Gear Solid 3. А может, его просто пригласили озвучить эпизодическую роль в фанатском фильме Sonic Villains. Подробностей нет. Зато есть подробности о всяком разном у нас на сайте. Там и подборка хороших игр сентября от Кирилла Волошина, и куча оставшихся за кадром новостей, и наш с Катей подкаст с непринужденным обсуждением игр с Tokyo Game Show. Бонусом к ролику идет невероятно жаркая секция комментариев. Можете там погреться, если вдруг прохладно в комнате. Не забудьте про лайк и хорошего вам понедельника. Пока!